как отремонтировать любой чайник. Абсолютно любой чайник. В общем, причин поломки у чайника, запомните, их всего 5. 5 поломок. Больше их не бывает в чайниках. Как я ранее сказал, поломок у чайника всего 5. 2 неисправности бывает в нижней части и, естественно, 3 в самом чайнике. Переходите на мой канал, и я вам все подробно расскажу.